Здравствуйте, уважаемые зрители, гости моего канала. С вами Позитивный Кэш. Такой небольшой обзор. Купил вот настоящий армейский швейцарский нож. Не знаю, правда это или нет. Вот такой вот упаковке поставляется. Оригинальный швейцарский армейский нож, вот написано. Made in Швейцария написано. Ну, так. Сейчас мы с вами его разберем. Здесь даже, по-моему, инструкция есть. Я им давно пользуюсь, но вот обзорчик хотел сделать. Так. Тут инструкция, как открывать консервы. Есть зубочистки, его надо смазывать. Так, и давайте с вами посмотрим сам нож. Так, вот он так выглядит. Я его беру, вот, возможно, куда-то в дорогу, очень удобно. Вот у него есть, как на брелок, конечно, тяжеловато, да, на брелок его брать. Вот есть у него ниша, где держать под брелок. Так, давайте посмотрим, у него вот тут вот сбоку. Сейчас я зубочистку возьму, чтобы вот. Так, сбоку у него, видите, здесь вот комплектация. Такие щипчики небольшие, не острые, да. Не острые щипчики. Так, с этой стороны, по-моему, зубочистка просто сейчас. Да, вот просто зубочистка тоже неплохо. Так, теперь с этой стороны. С этой стороны только вот тут лезет. Это значит открывашка для бутылок из-под вина. Штопор такой. Вот, очень удобно. Вот эмблема. Настоящий швейцарский армейский нож. Так. Я его периодически протираю. Так, давайте посмотрим дальше, что. Так. Так, сейчас посмотрим. Так, здесь у нас тоже вот очень много комплектующих. Вот. А чем его? Давайте будем пробовать вот этим. С этим не получится, да. Так, смотрим. Вот это в виде точилки, наверное. Какого-то шипа. Шип или ножик, то непонятно, да. Давайте так, дальше. Так, следующее у нас. Тоже какая-то заостренная. Так, дальше. Вот, уже заостренная такая пилка. Что-то пилить острое-острое. Видите его. Так, сейчас посмотрим, вот это вот открыть надо. О, какой-то крюк. Просто, но он не острый, кстати, ребята, не острый, да. Вот давайте посмотрим с этой стороны, что у нас. Так. Значит, вот такая заостренная. Две непонятных. Как мы видим, давайте вот. Такая вот заостренная. Потом, типа крючка. Что-то поддевать или вытаскивать. Дальше вот такая вот.
Ну, потом вот то же самое, только она вот здесь тупой у нее конец. Так. Ну и штопор. Так, теперь с этой стороны. Так, также будем доставать с помощью вот этой металлической. Так. Давайте смотреть. Ну, это вот типа открывашки. Я так понял, типа открывашки консервов. Так. Это тоже открывашка. Так. Дать сам последнюю. Вот, обычный ножик, вот. Обычный. Victorio Next Swiss Made Stylings. Это вот что здесь написано. Я в описании оставлю, что здесь написано на ноже. Victoria Knox Swiss. Наверное, настоящий швейцарский нож написано. Хотя не знаю. Давайте с этой стороны перевернем, чтобы не поддевать. Так. Ага, вот чуть поменьше. Так. Это вот типа пилки. Такая шершавая. Типа пилки. Так, теперь здесь. О, ножницы. Так, здесь все. Ну давайте мы вот так вот, чтобы все было видно. Так, так. Так, теперь здесь только, видите, с этой стороны только два. Теперь давайте здесь откроем. Здесь вот это подтянем зубочистку. Так, теперь давайте, чтобы было видно. Вот, но они аккуратно, они вот, если чуть в конце, они закрываются, то есть они как с пружины здесь. Я помню, такими ножичками мы играли в детстве, вот в песочнице, но не такой, а вот обычный ножик был, если помните. Так, сейчас я вот это поставлю обратно. Вот, мы вот так вот ставили, вот так вот, и чук, там, если вот так вот упадет, то там подводная лодка или половина подводной лодки, помню, ну не такой, конечно, современный, да. Ну вот смотрите, вот это был обзор такого настоящий армейский швейцарский нож. Ну, конечно, насколько он настоящий, но тем не менее очень удобно пользоваться им в дороге. Ну, давайте еще раз посмотрим. Значит, это вот открывашка, ножницы, пилка. Здесь ножик поменьше, это щипчики, здесь зубочистка. Теперь с этой стороны давайте посмотрим. Так, здесь вот большой самый ножик и тоже открывашка. Так, ну и с этой стороны это типа маленького ножичка, потом типа крючочка, ну и вот здесь вот одна такая заостренная, другая немножко. Значит, штопор. Ну, давайте зубочистку покажу. Зубочистка. Так. Еще раз. Вот такие щипчики. Так, теперь посмотрим. Здесь давайте штопор. Потом вот такая вот. И видите, они в конце защелкиваются, видите? Раз и падают. Потом такая заостренная.
Это типа крючка. Это вот острое, ну, типа ножа. Так, теперь здесь. Значит, нож самый большой. Здесь одна открывашка. Ножик поменьше. Типа пилки. Пилка, кстати, да, хорошая. Ножницы. Ну и еще одна открывашка. Это был очередной обзор товара. Американский. Ну, не американский, а какой он там. Армейский швейцарский нож. Американский армейский швейцарский нож. С вами был Позитивный Кэш. Оставайтесь со мной. Будут очень интересные обзоры. Кому было интересно, прокомментируйте. У кого такие ножи есть для дороги, кто берет. Всем удачи, до свидания. Оставайтесь со мной.